последние 10 лет я отстаивал права людей на жизнь. Людей, инфицированных сложным заболеванием, вирусом иммунодефицита. Просто сказать спином. занимаюсь наркозависимыми людьми, больными туберкулезом. Наверное, это очень большой список, чем я еще занимаюсь. Это все связано с тем, что мне когда-то, 14 лет назад, мне самому поставили такой диагноз. Я уже был верующий, по большому счету это известие для меня не являлось каким-то там страшным или там изменяющим мою жизнь. Когда я пришел к доктору, это же уже было давно, все было очень сильно не развито в Украине. Это был такой долгий промежуток времени, в котором можно было подумать, как ты будешь жить дальше. Две недели надо было ждать ответ на анализ, который ты сдаешь в Украине. И когда я приехал в больницу, все-таки же я две недели рассуждал, как там будут развиваться события дальше. Существует два ответа. Либо вы инфицированы, либо вы не инфицированы. По большому счету, там третьего, четвертого не существовало. И вы знаете, когда я поднимался к доктору, я думал, ну, очень простой вариант. По большому счету, я сейчас могу прийти и услышать ответ, что у меня остался небольшой промежуток жизни. Ну, какой-то небольшой. Потому что психологически у меня очень большой лимит времени. Я могу ошибаться, исправлять эти ошибки, ошибаться, исправлять, и, в общем, это такой бесконечный процесс. И когда очень резко сжимается промежуток времени, который тебе остается, то концентрация на том, что для тебя важно, становится очень такой суммирной. И когда я зашел в кабинет доктора, я увидел, что он волнуется, он попросил выйти медсестер, и я понял, что по большому счету у меня положительный диагноз. Ему уже ничего говорить не надо. Но он заволновался, это были редкие случаи в то время, это редкие случаи, когда надо было сообщать людям об этом диагнозе. Я ему сказал, вы не волнуйтесь, скажите мне, куда идти дальше. Вот. И вот я здесь после его ответа, куда мне идти дальше. А, вы знаете, тогда в Украине не было лечения вообще, никакого лечения. И я попал в больницу в тяжелом состоянии. Это были такие боксы закрытые, где содержали нас по одному. Это было такое ну, время изоляции, что ли. И врач, который меня ввел, он понимал, что я очень слабый, потерял много веса, я весил всего 46 килограмм, у меня было тяжелое состояние здоровья. Ну вот он ко мне заходит, я читаю, лежу, но я не чувствовал себя больным. Ну, как-то у меня не было ощущения, что мне все плохо. Но на фотографии сейчас, и когда я смотрю те, я понимаю, было очень больно, но с точки зрения физической. И он говорит мне, ты знаешь, осталось очень мало, лечения не было, состояние здоровья всего организма было очень в так, таком фатальном практическом состоянии. Он говорит, осталось 3 месяца, ну максимум 6 месяцев. Но у меня была такая железобетонная уверенность, я ему говорю, вы знаете, не вам решать, сколько мне жить. Но это не было ему претензий. Это была некая констатация факта, что не ему решать, сколько мне жить. Прошло 14 лет после этой встречи с доктором, он до сих пор работает, я ему очень сильно помогаю, медикаменты бывают достают для больницы, решают какие-то лабораторные вопросы для него. Он не изменился. Он так ходит людям и ставит диагноз, сколько ему осталось. Но, вы ну, знаете, за эти 14 лет получилось развить очень большую организацию всеукраинской сети в гирлечих свечей. Она работает во всех городах Украины, обслуживает больше 40 тысяч людей в этой стране. Их представитель, 120 организаций, примерно дочерних есть уже в этой организации. Когда я шел в эту организацию, я понимал, что туда соберутся люди с разными культурами, разными взглядами на жизнь, много чего. Но когда ты для себя в жизни что-то открыл важное, на наличие Бога и смысла своей жизни, ты понимаешь, что ты будешь неким представителем другой культуры в этой среде. Бывшие наркозависимые люди, разные. Это был очень долгий-долгий путь. И я на этом пути исповедовал всегда очень простой принцип. Когда-то, давным-давно, Архимед сказал некий такой математический, физический принцип, да? дайте мне точку опоры, и я переверну весь мир. Я всегда считал, что этой точкой опоры является человек. Его выбор и его вера. И ни Бог, ни дьявол в этом не виноват. Он всегда этот выбор сделает сам. Я в своей жизни за все отвечаю сам. Перед Богом и перед людьми. И я благодарен Богу, что Он мне дал право быть свободным. Я очень ценю это право. Его непостигательство на это право. И очень дорожу этим правом. И вы знаете, когда ты понимаешь, что именно эта фундаментальная ценность является просто, ну, больше всего того, что есть на этой земле и та любовь, которую мне Бог показал. И я это несу все время в неком ларце в своей жизни, аккуратно развиваясь как-то, стремясь куда-то. Но точно понимаю, что мне все эти дары не даны просто, ну как-то вот оно мне свалилось и радость, да? Для меня это источник силы, что я это все могу передать людям. В каждом дне, которое я делаю, в каждом выборе, который я делаю. Все, что мы делаем, мы оставим наследие в сердцах людей, которые нас окружают. Есть такая маленькая зарисовочка о труде. Было много ремесленников, были очень маститые мастера. Все они работали с деревом. Но был один, который, в общем-то, не очень красиво делал изделия. Но в то же время к нему всегда было очередь. Маститые мастера всегда возмущались ну, на рынке, везде, ну что это такое за безобразие, безвкусие такое, и люди туда идут, и покупают, ну что это такое, и все как-то там его критиковали, а он все делал там свои поделки, как умел, как у него получалось. И какой-то мудрец на рынке сказал, ну, просветил что ли, мастит их мастеров. Все, что он делает, он делает с любовью. А у людей очень высокий дефицит любви. И они всегда будут покупать и идти туда, где что-то делается с любовью. Если человек не будет вкладывать свое сердце в свой труд, это мертвый труд. Он не имеет никакого смысла, к нему никто не придет, его никто не возьмет. Он ничего не принесет, он ничего не посеет в конечном счете. Вы знаете, мир, наверное, непростой, особенно для верующих людей. В нем очень много соблазнов и разных вещей, которые могут калечить наши души или вносить какие-то коррективы. Но сидеть в шкарлупе, где-то дома, в этом нет никакого смысла. Не существовало в истории примера людей, которые любили бы мир и прятали бы эту любовь. Это равносильно, если бы я влюбился в девушку в юности, но она об этом бы не знала. Да? Я бы об этом не сказал, не написал, сидел бы дома и тихо бы любил. Да? Но, я думаю, это очень высокая ценность любви, но в ней нет никакого смысла. Да? Если есть хоть какая-то любовь к этому миру и людей, которые нас окружают, не надо эту любовь прятать. Ее надо делать. Не с точки зрения дел, которые люди должны заметить. Каждый день то, как я наливаю суп своей жене, я ее люблю, да? Как я работаю на своей работе, я могу злиться, могу себя по-разному вести. Но есть одно очень важное, сокровенное. Я в какой-то момент понял, что эти все люди для меня очень ценные. И не потому, что так сказал Бог, и не потому, что так сказал кто-то, либо апостол. Бог не создавал этот мир с каким-то секретом, что здесь кто-то должен ходить просто на формулу какую-то разгадывать. Как же мне относиться к людям? Я в этот мир пришел только потому, что меня кто-то любил. Я в нем сегодня живу только потому, что меня кто-то любит. И я отсюда уйду куда-то только потому, что меня кто-то любит. Почему все остальные не имеют права так же к себе, ну, иметь такое отношение от меня? И вы знаете, это отношение ведь является не только счастьем для них, в первую очередь для меня. Комфортно жить так внутренне. В зле нет никакого смысла. Все теологические рассуждения о том, какой же смысл у вас зле, они, наверное, имеют право существовать. Но это бессмысленная вещь, которая ничего не дает. Наверное, мне есть только такая кроха важная, что когда мы с этим встречаемся, мы понимаем ценность людей. Наверное, в таком разительном различии мы осознаем эту важность того, что у нас есть. Сегодня я работаю с большой группой людей, с разными организациями, которые занимаются изменениями в этой стране. Это разные люди, верующие, неверующие. Кто-то по-разному относится к наличию либо отсутствию Бога и смысла в жизни. Но вы знаете, что я в этих людях замечаю очень часто: они все интуитивно тянутся к добру, все интуитивно тянутся к чему-то светлому. Они не утратили все то, что заложено у них Богом, и никто у них ничего не отобрал. У них просто это не открыто. Это надо раздуть. Каждый день вдыхая в них что-то важное и ценное. На что-то они смотрят, а в результате этого меняется. Вы знаете, в вашей памяти существуют отрезки жизни, которые вы никогда не забудете. И, конечно же, наверное, горе имеет какую-то определенную часть этого всего. Но вы всегда помните те моменты и тех людей, которые вас любили. Они не уходят никогда из памяти. Они к ней прирастают, потому что являются частью нашей жизни. Точно так и вы все на своем труде, в своей работе, каждый день, ездя в метро, можете стать частью жизни каких-то людей. И не важна массовость этого процесса, как много людей это. Важно качество этого всего, насколько это искренне происходит. И вы знаете, я сторонник, наверное, такой не совсем простой точки зрения для христиан. Я не проповедую каждый день о том, какой был Иисус Христос. Да? Не, не потому, что я не могу это делать красноречиво. Или не могу это делать вдохновляюще. Могу. И очень большой промежуток своей жизни я это делал. Но наступил момент, когда я понимаю, что, знаете, как дети. Бог заложил в них некое ощущение и точное чувство, как вы к ним относитесь. Угу. Даже если вы принесете три коробки подарков, но вы их не любите. Они просто не могут это сказать. А взрослые их научили не говорить. Все боятся, чтобы дети сказали, что дядя плохой, вы на плохо относитесь, да? Потому что это так неприлично сказать. А дети бы хотели бы это сказать. Ну вот у меня маленький сын, взрослая дочка. И я с Малку всегда замечал за сыном, он понимает, какое у меня настроение. Он, я прихожу, он что-то случилось, а у меня реально что-то случилось. Я говорю, да нет, это все нормально. Думаю, что за фантазии? Да, сынок, конечно, случилось. Я расстроился, поэтому, поэтому. У меня не получилось это, это. Чтобы ребенок не обманулся, что на самом деле они, точнее, взрослые понимают это все. Когда в Священном Писании писали слова, что все тайное станет явным, это не вопрос разоблачения, что когда наступит момент, когда мы все зло разоблачим, все, что мы носим в свое сердце, не выразили словами и руками, это все всегда очевидно в сердцах людей. Они всегда достоверно знают, как вы к ним относитесь. Достоверно знают, с точностью до миллиметра. И я себе положил правило. Все то, что я скажу людям, я бы хотел, бы, чтобы это достоверно отражалось в моем сердце. Если в моей жизни есть люди, которых я не люблю, на мне всегда написано это. И я не могу с этим ничего сделать. Если они во мне вызывают чувства неприятные, я не могу это спрятать. И им это всегда очевидно. И я даже не стараюсь это маскировать. Да? Научиться быть честным, и любить людей. Сам, если суммировать все священное писание в некую квинтэссенцию, спасение человека заключается в том, что он будет любить. И не себя. В этом чудо этого всего. И в этом спасении не только для того, кто в это вырастет, чтобы так жить, так думать, чтобы так белосердце, чтобы так относиться к людям, и ко всем тем, кто с этим соприкоснется, кто чуть-чуть это увидит, что это возможно. Мы всегда живем для того, что мы любим. Когда я люблю себя, я живу только для себя. Я являюсь частью радости своей. Если мне дарят, я радуюсь. Если на одну секунду представить, ну, всем вам дарят подарки, наверное, да, дорогостоящие, люди, которые вам вы переживаете радость. Если вы переживаете такую же радость, когда ты даришь подарок, все вам когда-то очень помогали, и вы переживали радость, потому что вы являетесь ценностью своей жизни. Если бы радоваться точно так, когда помогаешь ты сам. Но не для того, чтобы это люди переживать настоящее удовлетворение. Это будет только в результате того, когда я это буду делать для тех, кого я люблю. До этого момента этого не будет происходить. Мы тогда по-другому реализовываемся. И независимо от того, какую профессиональную деятельность вы продвигаете в этой стране, либо ну, в своем бизнесе, либо в чем, разницы нет в чем. Про ремесленника очень хороший пример. Это некий фактор справедливости. Да? Люди, даже слепые, интуитивно тянутся к свету. Даже слепые интуитивно тянутся к свету. В любом труде. И это никто не может исправить. У сковороды была интересная такая притча, он ее написал, о феоните и алмазе. Феонит жил в Петербурге, а алмаз жил в Сибири. Феонит поддельный, он это как-то внутренне понимал, и ему все время надо было придать самости себе и ценности в обществе Санкт-Петербурга. Ну, он писал своему брату, названному брату Бриллианту, в Сибирь, который жил там в селе, в общем-то, и там не знаю, приезжай, брат, ко мне, здесь у нас свет, пускай тебя увидят. На да? а что ему алмаз написал? Да мне, в принципе, не надо, чтобы мне доказывали, что я алмаз. Теоретически предполагаю, что тебе это необходимо. Всегда знайте, что ту ценность, которую я положил, есть в вашем сердце, которую вы несете, где бы вы ни были, в какой бы глубинке вы ни жили, туда придут люди и ее найдут. Ее не надо нести в Нью-Йорк или в Москву или в Киев, для того, чтобы все это лицезрели. Ваше отношение является тем бриллиантом, который на самом деле никто никогда не сможет спрятать. Весь мир это по сути как дети. Мы только им приписываем великую умность в зле, которую они делают. На самом деле все они дети, которые наделали очень много ошибок, которые мучаются от этих ошибок, не знают, как выйти из этих ошибок. Порой даже не слышат советов, но где-то в глубине болеют и хотят убежать. Зло не является источником радости ни для кого. Какой бы постулат не занимал человек в мире иерархии зла, которое они творят, они все равно все от этого мучаются. И мне их жалко. Хотя на самом деле у меня есть переговоры те люди, которых искренне ненавижу. И я понимаю, что это моя проблема. Мне надо, кажется, разобраться. Ну, такая работа. Но если как-то внутренне вечером я разбираю все то, что я делал целый день, я точно знаю все ответы на все то, что я делаю. Все, что мне надо сеять на этой земле, в своей жизни, в своей профессиональной работе, мудрость мудрость, которая рождалась на моем отношении к людям, в рассуждении об этих людях, и что надо этим людям. Таким образом все время корректируются путь жизни и работы. Каждый божий день. И вы знаете, она не такая большая, эта жизнь, как кажется на первый взгляд. Вот мы молодые, а потом мы вот чуть, в вот такие места, потом поставим, все очень быстро пролетит. Ах. Я живу с заболеванием 14 лет, и вы знаете, когда мне доктор ставил диагноз, я принял, я принял на себя решение, что я буду жить каждый день для тех людей, которых я люблю. А, я все время отцу откладывал возможность сказать, что я его люблю. Ну, потому что, ну, в общем, это сентиментальность. В моей семье было как-то не принято. И мне казалось, что я его постарше, мы там с ним сядем. Маме, брату, бабушке, я всем откладывал, откладывал возможность даже сказать, что не для меня дороги. И я решил, я ничего никогда не буду откладывать. С точки зрения любви. Я могу отложить даже работу. Но с точки зрения, чтобы поехать утешить тех, кого я люблю, я это откладывать никогда не буду. И я каждый день буду ложиться с чувством удовлетворения, что этот, жизнь, это день жил для тех, реально, кого я люблю. 14 лет я вообще не заметил. Не заметил вообще. Когда мы людям, время теряет свою себестоимость. Оно исчезает, как единица измерения жизни. Оно перестает доминировать и заставлять вас куда-то бежать. Вы начинаете двигаться совсем по-другому. Все обретает другую ценность. Потому что до этого мы спешили получать удовольствие ну, от разных вещей. Молодость это был ресурс, который дает много удовольствия. Да? Юность, взрослость давала ресурсы, какие-то деньги, что-то еще. Так вот, все эти 14 лет я не заметил. Я думаю, что все остальные, которые у меня остались я надеюсь, тоже их не заметить, да, и не жалеть каждый день о том, как я жил. Но я точно знаю, где бы я ни работал, я знаю, как свою любовь превратить в продукт своей работы. Буду я работать в пиаре, буду я работать в креативном агентстве, буду я где угодно работать. Я знаю, как свое отношение к людям к миру превратить в свою профессиональную деятельность. Надо ее просто взять, как тот ремесленник. Может быть, не в совсем красивую форму. Но все будут понимать, что на это все обратят внимание. Потому что это отражение вашего отношения к каким-то событиям, которые здесь происходят. Независимо, какой бы коммерцией вы не занимались. Это достоверно можно найти. И вы знаете, самый большой источник мудрости в профессионализме, самый большой, это любовь. Вы только в том будете профессиональны, что вы любите. В нем не существует дна, чтобы доставать оттуда идеи. Не существует какого-то предела, когда я скажу, что у меня ничего не осталось, я уже ничего не могу производить. До тех пор, пока миссии я люблю, я буду это делать и производить. И вы знаете, у меня было три сложных заболевания. Все три смертельные. У меня было две дырки на легких, это форма туберкулеза у меня такая была. У меня была практически разрушенная печень, гепатит С, вирус иммунодефицита. Но посмотрите на меня. В общем-то, можно верить в это, можно в это не верить, да? Но никто никогда в жизни не скажет, что мне это все было. Журналисты не верят, когда я им провожу тренинг. Я не думаю, что американцы мне заплатили деньги, чтобы я производил хорошее впечатление, что наркозависимые это хорошие люди. Вот. И я с 13 лет употреблял наркотики практически 9 лет. Это были мои ошибки, мой выбор соль, наверное, которую я собирал для того, чтобы жизнь лучше приготовить, да? Mm -hmm. Но <coughs> любовь, она не только спасение для души, для жизни, для людей, абсолютно для всего. Все начинает превращаться в жизнь, когда она туда приходит. Все. И вы знаете, рано или поздно она успокаивает все волны жизни вокруг и дает возможность более смелее идти вперед. Я сегодня смотрю на мир так. Я верю в то, что любой человек, каждый из вас, независимо, где вы работаете, где вы живете, независимо, какое у вас финансовое положение, может, у вас никогда и не будет больших финансов, в этом нет никакого смысла, чтобы они были или не были. Вы не только свою жизнь можете изменить, жизнь людей, с которыми вы работаете, эту страну, и я больше, чем уверен, весь этот мир. Один человек может это все изменить если он будет в это верить. В нечто то ценное и важное, что он хочет этому миру отдать. Это его единственная вера. Даже если все скажут, что ничего не получится, ничего не изменится, и мир такой плохой, и все так плохо и неисправимо. Какой смысл в таком думании? Не мог понять. Я все время искренне не понимал людей, которые хотят верить, что все поломается. Или все не исправится. Я логического завершения их думание, конечно, связано только с страхом. Только страх заставляет людей так думать. Никуда не идти, ничего не делать. Но до сегодняшнего дня моя точка зрения, лично для меня, подтверждается каждый Божий день. Если мы ставим себе цель, мы неизбежно ее добьемся. Мы обречены на то, чтобы прийти к успеху. Только потому, что мы на самом деле знаем, для чего это надо. Кому это в конечном счете надо. И кто будет пожинать плоды нашего труда и жизни будет становиться больше, больше, больше и больше. Каждый Божий день подходить только так. И вы знаете, мне приходится работать с наркопотребителями время от времени, просто как при, по принципу равный-равному. Единственное, что я нахожу у этих людей, когда я их встречаю, железобетонные убеждены, что они никому не нужны, что у них ничего не получится, они ничего не добьются. Их вера заставляет их жить точно так. Людьми ненужными. Жить ненужными людьми. Ужасная вещь. Как только ты это перерасскажешь этому человеку, он будет жить совсем по-другому. Когда-то мне в руки попадался такой кислотный наркоман, у которого по сути было выжино абсолютно все. От него отказалось два реабилитационных центра. Последний центр, от который от него отказывался, это был коммерческий очень дорогой центр. Директор этого центра позвонил и говорит, слушай, вот у меня тут есть персонаж, который, в общем-то, ни один консультант не справился, и мы готовы его выгонять. Он был очень инфицирован, весь пакет заболеваний. На самом деле он приехал умирать в репцентр ради того, чтобы в Украину, из Беларуси, чтобы мама не знала, где он умер. Только. Он просто хотел, чтобы ей было, было не больно. Вот так. Но он уже для себя все принял. Решение такое, железобетон. Когда я пришел в реп-центр, я видел, что сидит немножко растении Понятно, наркотики сделали свое дело, понятно, что немножко расшатанный, нервная система подостощена. Но это сидел абсолютно вменяемый, разумный, молодой человек. Ровно через год мы с ним встретились в Крыму. Он у меня дома прожил две недели. У него уже была семья, и он мне говорит, я вот назад себя хоронил. И я даже не верил, что вот такое в принципе может быть. Максимум, что я себе отмерял, я проживу полгода, и никто не узнает, что я умер. И никто не узнает, что я умер. Никаких же чудес не было. Он просто жил рядом со мной. То есть я не занимался никаким гипнозом с ним. Вся его задача была жить рядом со мной. Мы общались. На разные темы, жизненные, такое, такое. И он вовлекся в этот процесс. Да? Он сейчас занимается наркозависимыми людьми ну, помогает им тоже пересмотреть свою точку зрения. Так вот, единственная проблема людей. Их никто никогда не любил. Трагедия их жизни заключается в том, что они никогда этого не встречают И искренне, без никакой корости, без чувства вины, чтобы у них вызывали. Этот дефицит абсолютно везде. Все, что вы делаете, или пытаетесь сделать, или развиваете новое направление какое-то, подумайте, во имя чего вы это делаете? Не ставьте каких-то великих, славноносных, что ли, таких целей. Если кто-то хочет прославить Бога, он не нуждается в славе, скажу так. У него ее достаточно. Он в ней никогда не нуждался. Это самодостаточный, абсолютно до конца, фундаментально самодостаточный. Все, что он хотел, это сказать людям, что он нас любит. И все, что он хотел, чтобы люди это сказали друг другу. Искренне. Больше ничего. И вы знаете, в своих дискуссиях с Богом, я понимаю, что у него существуют все ответы. И в большей мере все, что я хочу. Чтобы действия моей жизни соответствовали моему отношению к людям, и я рос в том, как он любит меня. И больше ничего. Сложной формулы нет. Когда я люблю, у меня никогда не заканчиваются силы. У меня сняли два диагноза уже, у меня нет туберкулеза, нет гепатита. Ну, осталась ВИЧ-инфекция. В общем, где-то на горизонте ее не будет. Но, вы знаете, я точно знаю, что не придет в мою жизнь, как бы ни трактовал этот мир, проклятие или что угодно. Я знаю, что меня любят, и я знаю, что я люблю. Все остальное меня вообще не интересует. В принципе. И я это открыл на строгом режиме в тюрьме, где был холод и голод. И я сидел на лавочке и понимал, я самый счастливый человек на свете. Я знаю, ради чего теперь жить. Я знаю, зачем мне жить и как мне жить. Даже если я проведу всю жизнь свою в тюрьме, меня отсюда никогда не выпустят за все то, что я сделал. И милиция очень хочет, чтобы меня вообще никогда не было на свободе. Да? Я понимаю, в любой точке этого земного шара, как бы там ни было голодно и холодно, я всегда буду счастливым человеком. Потому что я понимаю, что я любил, и я знаю, как раздавать эту любовь людям. И вы знаете, у меня ведь не было 20 образований. Я был человек, который было 6 классов образования, которые, в общем-то, слишком рано начал употреблять наркотики. И на сегодняшний день, имея уже их два, я понимаю, что это не заслуга какой-то там, в общем-то, цели стать успешным в каком-то бизнесе. Меня двигало в этом всем только мое отношение к людям. Это было всегда фундаментальным моторчиком, который заставлял меня идти вперед. И вы знаете, ты не устаешь делать то, что ты любишь. Не устаешь. Ты можешь обессилить, если двое ночей не спал, как угодно. Но внутренней эмоциональной усталости не наступает никогда. Это все такая некая философическая, что ли, точка зрения на мою жизнь и то, что я делаю. А практически все предельно просто. Когда я делаю труд, который я люблю, ради тех, кого я люблю, я буду самым успешным в этом направлении. Самым успешным. Не потому, чтобы показать свой успех. Чтобы люди пришли и стали такими же самыми успешными. Каждый человек на этой земле, где бы он ни находился, его право никто никогда не отбирал. Он просто самого никогда не брал. Ни одно суть на этой земле, в этой вселенной, неуполномочено забрать этого человека. Человек только сам этим не пользуется. Ни дьявол, никто в этом не виноват. Его только надо разбудить. Сказать, ты заслуживаешь построить такую жизнь, какую сам себе придумаешь. И добиться того, чего сам захочешь. И все то, чего ты не добьешься, это только твой выбор. И вы знаете, моя ответственность за мою жизнь, за мои поступки на мне... И мне очень комфортно. Я не обвиняю дьявола в том, что делаю я. Не обвиняю никогда. Я понимаю, что он тоже, допустим, какую-то ошибку в своем выборе. Но он не виноват в тех ошибках, которые допускаю я. Мне комфортно не обвинять никого в том, что делаю я. А я хочу делать только то и только ради тех, кого я люблю. Вот по сути вся константа.